Then you boy that hot spot goes over and bam man the yellow one. Dog is a choy in each other, it's a game. Дорогой господа, не хочу, Влад, давайте не будем озвучивать там. Да почему? Не будем. Давайте я расскажу. Компания вообще вору, расшкер придумал. Время сюда, хулет. Верон. Болле. Болле, тур. 300 долларов сделал радар детектор. 300 долларов, 320 долларов радар сотрел. 5, 4, 3, 2, 1. Ассаламу алейкум, азиз дослар, здравствуйте, дорогие друзья, дорогие наши зрители, наши подписчики, кадрли обначларымыз, азиз дослар, акалар, укалар. Бүгін қолымда мана хозыр ажойып радар детектор Silverstone FPR компаниясынан ұша шоу-шуге еге болган, созавор болган, көпшілігіні диққатыға созавор болган, соғылы көпейіп кеткен. Хозыр шу радар детектор хақыды, мана хоз қолым тұрыпты, ұша радар детектор чықты. Yagona ekzemplyari, bundan 3-ta dona chiqqan ekan, ikkinchisi qo'lim turibdi buni hozir. Silverstone F1 kompaniyasidan Doppler Pro Wi-Fi radar detektori haqida hozir O'zbekistondagi mana shu главный bosh diler, birinchi diler, eng katta diler Fazlullo akadan hozir suhbat olamiz, xudo xolasa. Fazlullo aka, marhamat. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kimchimizlar sog'-salomatmisizlar, siz kutgan va biz kutgan va hamma ommabop shov-shuv bo'lgan O'zbekiston uchun bir yangilik bo'lgan Silverstone F1 kompaniyasini hamma xodimlari nomidan va shaxsan o'zim o'zbekistonlik muxlislarimiz nomidan va Radar Test o'z kanali Asqarjon nomidan avvalambor mashe yangi chiqayotgan model Doppler Wi-Fi Pro hammaga bu muvaffaqiyat keltirsin. Albatta bu Doppler bu O'zbekiston bo'yicha chiqqan barcha radarlardan ustun. Xudo xolasa kami yo'q. Xudo xolasa ishlashiga ham ikki barobar gap bo'lishimiz kuchli. O'zbekiston bo'yicha Silverstone'daki ish faoliyat olib boradigan va ancha muddat bilan cho'zib, ancha muddatda muxlislarni xursand qiladigan kompaniya bir deb bilaman. F adim shuncha nomerating deb bilaman. Rahmat Fazlullo aka. Fazlullo aka, bu radar detektor Doppler Pro Wi-Fi chiqishi ozgina bir cho'zilib ketdi chiqishi. Sababi ham haqiqatdan radar detektor chiqarish qiyin bo'lar ekan. Men bu injener bilan gaplashganimda bunda ancha bir aqlli sistemalar, ya'ni aqlli ichidagi mikrosxemalari, aqlli xullas aqlli qurilma deb aytishdi. Aqlli qurilma deb. Juda ham aqlli qurilma deb aytishdi. Ikkita yo'lni usul etildi. Ikkita yo'lni usul etildi do'stlar. Usul etildi, rupor antenna va display ekrani, svetnoy, display ekrani, svetnoy, Type C va ikkita zaryadkali, ikkita zaryadkali. Ya'ni ikkita pitanya, podacha pitanya. Mana bu yoqda ham bor ekan do'stlar, podacha pitanya va bu yoqda yonida ham bor. Va bu xohlasangiz mana buni tortib olib o'zingiz bilan olib ketishingiz ham mumkin. Mana bu joyda pitanya turaveradi. Xohlasangiz buni qo'yib qo'yasizda yonidan bersangiz ham bo'ladi pitanyani. Va mana bu joyda klassik usulda, ya'ni klassik stilda qolgan o'sha saqlanib qolibdi rulikligi. Bu tomondan qulay ham. Masalan, ba'zida ovozini pastroq qo'ygingiz keladi yoki o'chirib qo'ygingiz keladi ba'zida. 9 shart emas, chiqib ketib o'chirib qo'ysangiz bo'ldi. Motion control misol uchun mahbersiz, mahbersiz o'chadi, ya'ni ovoz paydo qilsangiz bo'ladi. Mana shu joyda motion kontroli bor, mana haqiqatdan ham burchakda mana bu joyda bor. Keyin yana bitta holat, buni siz tarp etgan ustiga ham kovrik qo'yib, kapritgan tarp etgan ustiga qo'ysangiz ham bo'ladi. Pastavkasi bor-a qo'shimchasida. Tegdi. Qo'yasiz, xohlasangiz laboyga joylaysiz. Ikki xil, xudo xohlasa. Kriplenyasi. Kriplenyasi, lekin o'zi juda kompaktli. Bloklari, buni ko'rinishini qarang. Haqiqatdan juda chiroyli. Asal. Asal. Haqiqatdan zo'r, dizayni ham chiroyli. Asal hammani qiladi, kasal. Shunaqa, bu ishlashi gap bo'lish mumkin emas. Man chiqayotgan hozirgi brendlarda bo'yidan ochiqayotgan zo'rman, man deganlarni xudo xolasa choyini ichirib, sekin joyga o'tkazib qo'yadi. Joyga o'tkazib qo'yadi. Endi mana bu joyda 360 gradusli lazerni oladigan mana bu lazerni priyomniki bor, lazerni ham oladi va dinamik masalasida alohida Silverstone FPR kompaniyasi to'xtalib o'tgan. Men injener bilan gaplashganimda mana bu joyda dinamik joylashgan, mushni dinamik turibdi, ya'ni ovozi ham tiniq, baland, yaxshi, ya'ni sal basroq beradigan zamonaviy dinamik qo'yilgan.
ancha yuqori ustunlikka ega va Wi-Fi. Mana bu joyda endi ko'pchilik so'raydi, qanaqa abonement qilamiz buni deb. Wi-Fi knopkasi ham bor, bitta bosasiz, сразу boshingiz bilan Wi-Fi aktivatsiya bo'lar ekan. Wi-Fi orqali abonement qilsangiz bo'ladi. Va o'zini o'zi ham abonement qiladi, Точка доступ orqali ham abonement qilsangiz bo'ladi. Ya'ni ikki xil usulda. Endi hozir shuni ruscha ozgina qisqacha tushuntirib o'tsak, ruscha zabon do'stlarimiz uchun to'g'ri tushunasizlarga umiddaman. Дорогие друзья, Radar Detector Silverstone F1. Вот Silverstone F1 Doppler Pro Wi-Fi у меня сейчас на руке стоит. Всего лишь, по-моему, 3 экземпляра. Вот второй экземпляр у меня вот на руке стоит. Я когда с инженером разговаривал, тогда он мне объяснил, что это радар-детектор с двумя LNA усилителями. Хорошая фильтрация здесь идет. Помехозащищенность очень мощная, относительно чем другие радар-детекторы. А также мне он объяснил, этот радар-детектор будет... что самый мощный powerful, то есть самый мощный радар-детектор будет в Узбекистане, не только в Узбекистане, наверное, в СНГ тоже, да? СНГ. Здесь поставили вот новый USB Type-C, то есть новый современный порт. Можете здесь через компьютер можете прошить, там манипуляции можете сделать, а также через Wi-Fi можете его прошить, а также через телефон, через программу можете его спокойно обновить и прошить. Получается, можете вы, когда... как обычно, Sochi Pro Wi-Fi или там Isbot Pro Wi-Fi мы знаем, да, через программу, через приложение можете зайти и обновить. Скачать сначала вот с Play Market этого с сервера, и потом можете загрузить. Такая система здесь тоже работает, но здесь еще другая система, новая система здесь стоит. Вы когда даете точку доступа к устройству, да, устройство само может загрузить обновление вот с прямой с этого сервера. Это очень удобно, друзья, очень удобно. А также подача питания здесь сбоку есть и здесь тоже есть. Когда очень удобно, когда вы можете вот сюда подключить питание, да, можете оставить на лобовой, допустим, если надо убрать его, можете убрать спокойно, потом еще соединить моментально. Очень удобно. Некоторые производители только здесь оставили подачу питания. Да? Вот. Поэтому здесь очень удобно. И лазерный приемник тоже есть. Большой цветной дисплей. И этот motion control. Да, да, да. Да. Друзья, вот рядом сидит Файзул Агаке. Как вы знаете, это человек, главный дилер в Узбекистане. Сейчас хочу тоже коротко получить информацию, вот, потому что непосредственно Файзул Агаке тоже участвовал, нервничал, переживал, когда будет выпуск, что, как будет, посоветовал со мной тоже, с инженерами вот, и с нашими коллегами, да? Да, конечно. Здравствуйте, здравствуйте, еще раз здравствуйте. Силистон компания F1, компания развивается у нас в Узбекистане долгое время. 16-17 года в Узбекистане поступают новые модели. Начинается с Монако, ЕС, Монако, GS, Монза, и потом Сочи Z, самый популярный был наш радар. Сочи Pro Wi-Fi, Isbot, Isbot Pro Wi-Fi, Isbot Pro, Isbot. Ну и вот самая новинка, супер бомба, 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 Доплер. Про Wi-Fi, вот, смотрите, о, как дела, нормально, смотрите, у него мощ-сенсор, убираете, контроль, да, контроль, и появляется еще звук, да, например, да, можете коврик поставить, можете лобовой поставить, нет проблем, обновляется, хотите в России ездить, хотите в Узбекистане ездить, нам все равно, доступ есть, прошивки, в Узбекистане, в России. Да, вот. То есть получается у вас нет ограничений? Вот. Ограничений не будет. Люди могут, кому как удобно, регион, допустим, да. Кто живет в России, да? Да. Спокойно может установить, или кто собирается поехать в Россию, может установить российскую прошивку, смело да. Может поехать. Или да. Обратно, узбекская да. Прошивка, да. Узбекистан, когда вот собирается. Вот это самое лучшее у нас. Да, нет ограничений, правильно, очень нет. Правильно. Это грамотное да. Решение, вот я тоже приветствую это, потому что люди покупают радар-детекторов, да, некоторые компании вот ограничивают... вот это вот возможности, да? Да. Людям придется еще купить другой радар-детектор, да. Если он собирается вот в Россию пойти или там в Узбекистан. Там дорого, здесь дешево, или здесь дешево, там дешево. В общем, ну, людям это, они не привыкли, да? Лучше им обратиться или в
российском прошивке, если в узбекском, проблем не будет, короче. Проблем не будет, не да. Будет. Да. Это Doppler Pro Wi-Fi самый лучший. 2020 года у нас был Сочи Про. В тренде, да? Сочи Про. До сих пор, по-моему, Сочи Про хорошо работает. Она там транзистором, да, она усилитель один считается, она еще в тренде. Он же флагман, да, вообще? Да, флагман. Флагман. Да? Он сейчас в тренде. Вот 20-го. У нас компания развивается очень эффективно. И кто покупает у нас радары, без прошивки никто не остается. Угу. У нас всегда. Вот эта модель, видите, да? Вот эта модель. Сочи-Z? Сочи-Z. Это когда? В 18-м году? 17-го года выпуска. Там 18-го года у нас в Узбекистане выпуск появился. Это сигнатурный радар-детектор Silverstone Sochi Pro. В Узбекистане сигнатурный радар ни один не было. Сочи-Z? Сочи-Z это первый. Monaco S был. Monaco S. Тоже сигнатурный. Sochi-Z. Вот Сочи. Это такой сигнатурный радар не было. Если кто скажет, есть было. Напишите в комментарии. Комментарии да? Напишите. Кроме Silverstone сигнатурного радара до 21 года не было. Если было, такого эффекта не было. Ну, короче, Silverstone всегда впереди. 20-го года прошка вышла у нас. Угу. Sochi Pro Wi-Fi. Потом вышла. 4 года Sochi Pro держит, да? Держит уровень. Свое слово. В тренде, да. Держит. И сейчас. Ну, мультирадар 400 метров, это нормально. Да, например, да. На мультирадар. Даже 7 лет, 7 года, Сочи, жет. Она 7 еще, лет, да. Еще вот мультирадар берет сигнатуру. Где найдете в узбекистанском рынке, найдите такой. Да. На такую сумму, на такой уровень найдите, нету сигнатуры, да, нету. Друзья, действительно, вот Фазыл Оке сейчас хочет объяснить. Я тоже могу комментировать, немножко хочу комментировать. Это радар-детектор, самый бюджетный радар-детектор Sochi-Z, да, в 18-м году у нас в Узбекистане появился. Вот. Радар-детектор действительно сигнатурный, у него есть все базы, то есть все сигнатуры, которые радары в Узбекистане, здесь есть. По именам он может определить. То есть он, да, мы знаем это без ЛНА усилителем, да, тогда были мало радаров, вот. Но другие бренды бессигнатурный радар-детектор выпустили. Я прочитал, форумы читаю тоже, вот смотрю интернет тоже, да, тоже интересно. Мне другие блогеры, да, когда говорят об радар-детекторе, допустим, тоже смотрю, интересно же. Так, и что я хочу сказать? Я хочу сказать, что компания Silverstone F1 не оставил нижнюю полку, то есть бюджетные модели, вот, yeah. Заботился вот то, что потому что они продали вот людям, люди купили, покупали, и до сих пор некоторые мои знакомые пользуются Sochi-Z. Да. До сих никто пор никто не отказывается, да. Компания его все решает, прошивку, да, вот и это очень, да, важный момент, это немало, важный, да, немаловажный момент, потому что некоторые компании, я знаю, я сейчас не буду озвучить, год, два максимум выпускает, и выпускает out. И потом прошивка перестает делать, допустим, вы, я знаю, вы работали с другими брендами, другими компаниями, когда работали, вот, так как, допустим, вот, не хочу, ладно, давайте не будем озвучить там. Да почему не будем? Давайте я расскажу коротко. Можете, да? Да? Я работал Intigo, компания Intigo, хороший, Александр Борисович был, Александр Борисович скончался, ну, хороший человек был. Работал Шоми, работал. Шоми работал, работал инспектором. Инспектор, да, работал, да? GTS. Меня продали. Прошивку после год. Нет. Где эта сила? А, я слышал, вы один раз рассказывали про это. Где эта компания? Где? Сейчас вытаскивают новые модели, вытаскивают. Подождите, инспектор GTS тогда выпустил, да, тоже радар-детектор, но Sochi-Z тоже... Уровень Sochi, на это Sochi-Z. Я имею, да, в виду, получается так, что компания инспектор перестала обратить внимание на старые модели, да, и они разработали новую модель и начали продажу, ну, то есть продать, да, на рынке, правильно? А старые модели как нет, забыли уже. Нет прошивки. Нет прошивки. Где мультирадар прошивка? Нет, где вы? У меня стоит в складе 500 штук минимум, все где-то раздато, все спрашивают, где прошивка, мы продавали
500 штук стоит у меня в складе. Ага, пыль там уже, пыль. Сколько сантиметров, не знаю. Лежат. Нету доск. Где? Где? Нету. Поэтому я, честно сказать, не смог продать. Там все привозили обратно, сказали, нет прошивки. Вот. Мультирадар нету. GTS. Не берет, да? Не берет, не будет брать. Нет. Я спрашиваю, где прошивки? Нет. Поэтому выбор. То есть, получается, стабильности нет в этой компании? Нет, стабильность только вот эта компания. Silverstone. F1 всегда был в Узбекистане номер один. Все. Я думаю, что не только в Узбекистане, в СНГ, наверное. СНГ, Узбекистан, я про Узбекистан говорю. Потому что я долго старался в Узбекистане. Я говорю, что дилер был 3-4 фронта был у меня. У нас... Даже у меня в магазине там написано, да, Инспектор, Silverstone, Шоуми, Интиго. Не было у меня эффект инспектор. Вы ушли от других брендов, от других компаний и перешли только на Silverstone, потому что здесь есть стабильность? Стабильность здесь. Здесь люди, компании работают. Добрые люди работают. Друг друга уважают. Начальство, да, все работают. Ребята работают. Они спрашивают, что вам нужно, что вам можно от нас помощь. Все они делают, работают. Инженеры пришли. Вот когда инженеры пришли, у меня дома свадьба была, да? Свадьба, я не мог выйти. Выше там коллеги, вот Юра, коллега, и вы все тестировали с корейцем, там обзор сделали. Там тогда меня не было. Я рад, что меня кто-то здесь страхует. Я их страхую, они нас страхуют. Компания, мы работаем четко. Молодцы. Я вам один вещь скажу. Silverstone компания своих клиентов, своих друзей, она никогда не оставляет позади. Потому что они всегда стараются, старые, по 7 лет, поймите, вам серьезно говорю, вы сами знаете, 7 лет еще в тренде, мультирадар берет, 200-300, 250 метров, да, берет, все нормально. А это сколько стоит? Стоимость. Например, да, 120 долларов, $100 или меньше, бюджетный. Где такую цену, такой сигнатурный есть? Да. Нету нигде. Это надо просто понять и надо это поцеловать. Вы знаете, что, ребята, действительно, вот это, как вам сказать, если честно, открытым текстом, если сказать, компания Silverstone F1 действительно вот не забыл о младших моделях, допустим, именно Sochi Z, да, допустим, Monaco S тоже. И вот нам предоставили вот возможность купить тоже бюджетный радар-детектор, но с LNA усилителем. Это у нас Monaco Pro. Да. Хороший радар-детектор Monaco Pro. Он, как вам сказать, он бюджетный, он сигнатурный. У него есть LNA усилитель. Он компактный. Monaco Pro, да? И он эффективный. Вот мне нравится Monaco Pro. Тоже хороший радар-детектор. Вот. И я думаю, что в Узбекистане вот еще вот Silverstone F1 компания будет работать еще, потому что здесь идет какая-то здесь идет конкуренция, вот мощная конкуренция. Вот сейчас почти все основные бренды в Узбекистане, вот корейские я имею в виду, они реально работают над собой. Да, да, и, да, они тоже работают. Я не говорю, что они не работают, они тоже работают, но здесь идет сейчас гонка. Реально жесткая гонка, да. Компания Silverstone F1 выпустил Doppler Pro Wi-Fi. Вот выпускает. Это, да, вот это радар-детектор, на мой взгляд, будет пушка, просто бомба. Почему? Хочу сейчас вам немножко объяснить. Здесь вот это радар-детектор очень современный. Здесь действительно есть LNA, два LNA усилителя есть. Здесь это большой рупор внутри. А также большой дисплей, Wi-Fi, Type-C порт, два вот, вот здесь вот две вот подача питания. Вот смотрите, как вам сказать. Например, у других брендов только здесь подача питания, вот здесь. А сбоку нету. Здесь добавили сюда тоже. Type-C. А также некоторые радар-детектор, допустим, чтобы там отключить временный звук, надо нажать кнопку. Да. Здесь motion control, да? Я понимаю, это не новости. Я вообще говорю, то, что надо будет, то, что надо было, то, что максимально вот options функции сюда добавили, да, вот. Это 24 самый крутой будет это. Да, я тоже так думаю. Даже вот обычный вот здесь вот обычный вот
подставка вот очень удобна. Когда поставите на торпедку, да, кому-то так удобно, коврик, на коврик, да? Допустим, да, он будет ровно стоять, да. А некоторые бренды, я вот сейчас не буду говорить, у них нет подставки, когда поставишь, вот такого он будет состояние, вот, то есть он будет вниз смотреть, да, смотреть. То есть вот, а также здесь поставили вот самую хорошую динамику, вот здесь мощный динамик стоит. Здесь можно даже музыку слушать, можно, мне кажется. В общем, подсветка LED здесь вот, видите, да? Цветной. Вот, цветной экран, хороший радар-детектор. Я почему делаю сейчас обзор, это такой обзор, хотел совместить, вот, то есть вас информируют про вот это вот новое устройство Doppler Pro Wi-Fi, а также немножко вот посмотрели назад на этот историю, да? Историю Silverstone, да, Silverstone. История Silverstone немножко интересна, может наши подписчики знают, может не знают. Если надо, Оскар, у меня один предложение, если подписчики, если хотят, пусть лайк нажмут, лайк. Деньги нажмут, скажут историю, если надо, мы расскажем про историю Silverstone, мы расскажем, и как я работал другим брендом. Я с удовольствием расскажу. Ничего не пугается, ничего. Все расскажем. Что если расскажем, не будем все закрываться. Будем только работать для вас. С удовольствием будем работать. Это наш самый флагман, самый крутой радар будет Silverstone F1 Pro Wi-Fi Doppler. Это F1 всегда номер один. Да. Будет. Планка не будем опускать. Мы всегда впереди. Всегда. Компания работает. В СНГ номер один был. И сейчас будет номер один будет. И Сочи Про Wi-Fi еще живут они. И будут жить. Они пока держатся, да, вот. Они держатся, потому что компания не перестала над собой работать. Поэтому, мне кажется, еще дольше будет работать. Вот 4 года Сочи Про держится. Это 4 года держаться компании в Узбекистане 4 лет. 4 года, да? Вот 4. 4 года. Нету такой? Где весь? Нету. 1-2 года, но новинка, что-то меняет, что-то корпус меняет. Или цвет меняет. Цвет меняет, или коробки меняет. Или что-то меняет. Что-то меняет, все. Это внутри все одинаковое. Поэтому, друзья, да, это такого... подход компании разный, да? Да, разный. Давайте сейчас не будем говорить про другие компании. Просто мне интересно, вот, вот это радар-детектор Silverstone F1, Doppler Pro Wi-Fi, как будет работать на мультирадар им. То есть моим подписчикам очень интересно. Я делал тесты, друзья, специальный тест сделал против мультирадар, против Lachin, против Hikvision. А в таком, то, что в Узбекистане есть радары, вот постарался максимально сделать тесты для вас. Хотя я знаю это, как работает, реакция какая, детекция какая, я очень хорошо знаю. Но для вас я сделал хорошие ролики, вот обязательно посмотрите. Следующие ролики будут именно про вот это Doppler Pro Wi-Fi против на мультирадар, на другие радары. Вот. Разнообразные видео я снимал для вас. Почему именно Silverstone F1 я рекомендую всем, когда мне ребята звонят, а скажут, какой радар-детектор купить, вот, совет дайте. Я стараюсь всегда дать им честные свои советы. Да? Эта компания просто, как вам сказать, они, ребята, вы же знаете, да, вот большинство знает, большинство специально грязь поливает, вот, что компания не работает, туда им с тем. Нет, ребята, компания действительно работает. Я с корейцами тоже общался, да, увидели, да. Не остановился. Да, компания на месте не стоит, вот. Потому что на Ikim Patrol тоже будет новости, вот. Не переживайте, вот. Всегда спрашивают, на Ikim Patrol что там, как там на 360 градусов, на Gentra как там. Ребята, все будет постепенно, все будет постепенно. Только время надо, да, правильно. Просто время покажете. Как попал, так попал, нельзя сделать, вот. Надо грамотно относиться к этим делам. И вот Doppler Pro, допустим, именно этот экземпляр, именно этот, я имею в виду, этот радар-детектор самый умный, самый мощный и самый современный радар-детектор. Лучший будет из радаров всех. Почему? Это. Потому что я уже перечислил то, что максимально, то, что надо на вороты, да, то, что современную микросхема, чип, все, транзистор, я имею в виду, и LNA усилитель, максимально здесь уже содержит, максимально уже здесь установлено, здесь есть это.
существует. Поэтому этот радар-детектор действительно работает на ура. Я вот в Хорезм ездил, 1000 километров туда, 1000 километров обратно ездил, да. Я поставил его и проверил. И с другим радар-детектором тоже сравнил, который некоторые сейчас орёт прям, это пушка-бомба. Именно с этим радар-детектором я инспектором проверил, Старэйром проверил. Я вам честно говорю, Старэйр после Доплера 3-4-5 секунд прошел, ну 100 метров, 150 метров. Он потом очнулся и увидел мультирадар. Отдельно сделал, вместе сделал. Понимаете, друзья, я не буду сейчас говорить, что он, инспектор Старэйр, плохой радар-детектор. Я не буду говорить так. Но этот радар-детектор получается сильнее, чем Старэйр. Получается так, на мой взгляд, потому что на другие радары тоже отлично реагировал. Некоторые радары даже не видел инспектор Старэйр. У меня видеосики есть, я чуть попозже, наверное, буду выложить. И это, как вам сказать, возможно, у них сигнатуры нету, поэтому они не видели. Но получается факт, что Silverstone впереди, да, получается? Вот. Всегда был все впереди. Сигнатуры они снимали в Узбекистане. У нас в Узбекистане почти 100% радары Silverstone F1 компания снимала все радары сигнатуры. Поэтому компания всегда впереди. В СНГ, по-моему, в 2020 году, да, признали, что Сочи Про самый хороший радар-детектор. Да. Но, друзья, я вам могу сказать, это 4 года назад это было. Но сейчас все равно работает он. Еще работает? Работает. Он будет работать, конечно. Она еще эффект дает. Да. Деньги хорошие, все нормально, да, работает. И я имею в виду, здесь по категориям распределил. По этапу, понимаю. Если так посмотреть, Monaco S, Sochi Z, Sochi Pro Wi-Fi, вот Pro. По этапам идет. По да, этапам. Я имею в виду по классу, да? Значит, да, получается, вот... И тоже финанс тоже по этапу там идет. Компания оставила шанс людям выбрать по своему карману, да? Да. Кому-то, допустим, кто-то только в городе, да, катается, допустим. Им Сочи Z тоже полно хватает, если в городе, допустим. Да. И Monaco Pro тоже, допустим, да? Я имею в виду младшие классы, да? А если кто-то хочет, допустим, вот поехать на дальний, куда-нибудь далеко, допустим, на трассе будет основная, тогда уже вот Сочи Про есть, допустим. Даже Monaco Pro тоже. Monaco Pro тоже четкий, работает. Деньги тоже там, финансы, это вообще шикарно, такой цены нету. Да. В Узбекистане любой на рынок зайдите, такой цена на Monaco Pro, Pro варианта, на усилителем такого цена нету. Действительно. Вы правильно поймите, нету, действительно нету. Действительно нету, друзья. Там, у нас в компании люди дружные, мы как братья относимся. У нас там начальник тоже хороший человек, умный, грамотный. Люди, вот у нас коллеги, да, все у нас в компании. Мы дружный человек, мы все знаем, мы все общаемся. Это хорошо. Гапио. Нет слов. Нет слов, да? Нет слов. Давайте перейдем на по-узбекски, да, там по-узбекски там, да? Да. Ортале, без узбекчасыга шуны утваткану сабапы. Масле гиптана сан чунтур берама. Узбекистонда бренчи болып сигнатурный радар кайсы компанияда чыккан? Силерге савал. Ана комментарияда Аскар Радар Тест Уз каналы қалдырыйлы. Silverstone Sochi Z-тан алды Monaco S болган. Билип алыйлы. Сигнатурный радар. Мамки сигнатурный деп жазып койсап сигнатура экен демейли. Жазууга карап. Haqiqatan signaturni radar O'zbekistonda nomer 1 birinchi bo'lib chiqqan Silverstone'da bo'ladi. Bilmasanglar, bilib olinglar. Agar men noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, qidirib tarixga nazar tashlaydi. Tarixga nazar tashlaydi, ko'ringlar. Signaturni radar boshqa kompaniya olib kirmagan O'zbekiston bo'yicha. Birinchi bo'lib Silverstone'da bo'lgan. Sochi Z, mana Monaco S bo'lgan. To'g'rimi? Bundagi signaturni radar bo'lmagan. Hamma radarga chiyilyaptimi? Памех беру оттым, азат омыген, хамы яды бір хорошуасын ет юруген. Хамы яды. Хошуғын ет юруген. Чиллап, хамы яды. Торысы де, бізді де Silverstone бірінші болып чыққан. Кейін-кейін башқа бірінділі, 21-ші илден башқа сигнатурн радары чықарды. Болмасам, қанча-қанча радарлы чып кеткен, қанча радарлы сотылген сигнатурн еді. Лекен хақиқат қарайлы сигнатурн еді болмаген. Болы. Болы. Торысы. 300 доллардан зиот радар детекторна. 300 доллар, 320 доллар радар сотылген. Сигнатурный, без сигнатур радар.
Seriously, ma'mani qarang. 120 100 dollar. Sochinda nech pul? Signaturasi. Nech tosa bo'ladi? Nech tosa bo'ladi, bolalar? Bu ham hozir ham multiradar ishlayapti. Signaturasi hamma radar apellyat qiladi. Lochin desmi, multiradar desmi, avtokon desmi, Hikvision desmi, Hikvision. Unchimuncha Hikvision, unchimuncha radar olamaydi hozir ham. To'g'ri. Xolasangiz tez qilib beraman sizlarga. Olamaydi unchimuncha Hikvision orqasidan bo'shim. Jim ketadi. Kardonni ham oladi. Bo'ladi. Kardonni. Kardonni ham oladi. Lekinchi bu narxga signatur radar top beringlar O'zbekiston bozorida. To'g'ri. Monaco Pro degani bor. Top beringlar bolalar. Iltimos, unaqa pulga yo'q. Monaco Pro'ni aytaman-da, o'zimcha Monaco Pro haqiqatdan ham puliga arziydigan radar deb hozir uchchara ham aytib o'tdim. Puli ham zo'r, o'zi ham zo'r, har safar aytaman, natijasi ham zo'r. O'shani ishlatinglar. Agar kimdirlar telefon qiladi, ba'zi obunachilarimiz telefon qilib aka, budjet mirog'i bormi, cho'nchay bormi, jaydarisi bormi deb qoladi-da. Jaydarisi cho'nchay bo'lib Monaco Pro deb qo'yaman. Endi puli ham haqiqatdan zo'rda, to'g'risi. Ham zo'r, o'zi ham zo'r, natijasi ham zo'r. Mana misol uchun Sochi Pro yana ha? E'lon qilinadi. Haligacha trendda. Xafa bo'lmanglar, lekin to'g'ri gap gapiraman. Xursand bo'linglar. Ba'zilarga yoqmaydi mana shu gap. Ba'zilarga shu yoqmaydi. Yoqmasa o'zingiz u hamma fikr o'zingizda qolsin. Lekin hozir kutilayotgan shu kunlarda yaqin kutilayotgan, bilgan, bilmaganlarga hozirgi yaqin orada chiqadigan, ya'ni kuz paytiga keladigan Silverstone kompaniyasining F1 kompaniyasining bitta modeli Silverstone F1 Doppler Pro Wi-Fi. Mana, mana bolalar. Mana. Bu radar choyni ichiradi. Mana. Xudo xolisi, bu radar detektor, bu radar detektor mana hozir tushuntirdim ruschasiga. Svetlovoy tablo, a? Motion control. Qarang, ikkita zaryadkali. Bu yoqda ham zaryadkasi bor. Type C, a? Hammasi bunaqa ko'rikda ham turadi, labovida ham turadi. Ikkita lina usulitmi, rupor antenna. Yaxshi filtrga ega. Yaxshi filtrga ega. Va o'zi. O'zini abnavit qiladimi? Ha, o'zini o'z qiladi abnavit. Haqiqatdan-chi, kutinglar, bolalar, shoshmanglar, radar olishda shoshmanglar. Kutinglar, mashinani ko'rasizlar. Xudo xolisa, yaxshi bo'ladi. Ko'pchilik inspektor Starayer zo'rgan deb shov-shuv qilishdi. Yomon emas u ham, yaxshi. Lekin men o'zim shaxsan bo'yi aytib o'tdim, Xorazmga borib keldim, 1000 km yo'qqa, obratni yana to'g'risini aytaman, katta gapirmaymiz, hali videolarni ko'rasizlar, undan yaxshi ishladi bu. Undan oldin topdi multiradarni, boshqa radarlarni ham shustri ekan bu va tez ishlar ekan bu. Bu masalan motor qismi masalanda endi kuchliroq bo'lsa kerak deb o'yladim, chunki injenerdan, koreysdan so'raganda biz inspektorning ichini ochib ko'rdik va inspektorning ichidagi joylashgan sxemalarni, uni elina usulitini, qanaqa protsessor turganlarini hammasini o'rgandik. Va bizni taxminlarimizga ko'ra xuddi shunaqa chiqdi. Taxmin qilgandik o'zimiz ham. Ochib ko'rdik ichini va biz undan kuchli protsessor, undan kuchli o'sha mikroskemalarni qo'yib, tranzistorlarni qo'yib, kuchaytirib chiqardik buni deb menga o'z og'zi bilan koreys injener aytdi. Shuni dalolat beradiki, bu demak undan kuchli ekan. Ya'ni motor misol uchun 1.5 bo'lsa, litr turbo bo'lsa, bu 2 litr turbo misol uchun. Shunaqa qilib turib, bundan past emas, barobar bordi, bundan past bo'lmaydi, hech qachon bo'lmaydi. Aytdi shuni, bundan dedi, past qilmaymiz dedi. Ustun bo'lsa bo'ladiki dedi, past bo'lmaydi deb aytgan menga. Xo'p, keyin bitta narsada men hali savol berdingiz rus zabonida, hozir men o'zbekcha o'z savolingizni qaytar ana qilaman. Men o'zim bir nechta kompaniya bilan dilistasi olganman. Bo'lgan ishlaganman-da, mana misol uchun Intego bilan ishlaganman, Intego bilan ishlaganman. Kompaniya Xitoy mahsulotlaridan chiqarardi, Xitoy bilan zavoddan olib keladi, lekin yaxshi. Intego ishlaganman, Xiaomi bilan ishlaganman. Juda ko'p sotilgan. Keyin inspektor bilan ishlaganman. GTS olib kirganman. Bolalar to'g'risi aytaman, anta 500 ta, 700 ta yotibdan. To'g'risi aytaman. Kompaniya vashe boru, prashkar qilib yuboradi. 1 yil ichida uxladi. Qilib bera olmadi. Ultradar ishlamaydi, lekin radar ham ketmay qoldi. Sotilgan radarlarni odamlar so'raydi. Siz bitta radar sotib olasiz, men ishlamasa shunda olib kelasiz, tagisiz, men ishlamayapti deysiz, prashka qilib ber yoki qaytarib ol deysiz. Men uni pulimga sotib olganman. Qani kompaniyani poddeshkasi? Qani? Hozir chiqaryapti, mana zo'r, bu zo'r, mana nomerading. Nomerading bo'lsa qilib bersin, poddeshka qilsin klientlarni. Silverstone'ga o'xshab poddeshka qilsin. Mana ham Sochizet ko'rsating, Sochizet, mana ham Sochizet. Sochizet. 7 yildan ishlayapti O'zbekistonda bolalar. Ultradar 200-250 metr masalan oladi. Kechirasizlar-ku. Signaturni radar. Radar detektor. Hali ham trendda.
клиентам поддержки от компании. Компания поддерживает своих клиентов. Люди, поймите, надо так жить, надо так работать. Тоже. Научитесь так работать тоже вы. Вот. Энде, мана доплер чықты, доплер. Производитель сейчас в Корее, доплер. Компания выпускает доплер. Про Wi-Fi. Куда холеса зор болады. Шанили. Мен шунча компанияда ишладим. Ёмонламайман компанияни. Компания ҳам ўзини ишлаётди. Гап бўлиши мумкин эмас. Лекин поддержка қилиши билиш керак сотилган маҳсулотини. Асқар, сиз мана тест қиласиз. Поддержка қилишни билиш керак. Сотдинг бўлди, кетди эмас. Мандан кетди, эгасига кетди деган нарса йўқ. Мандан кетгунча, эгасига кетгунча, да? Админ ушёл, всё. Забыл. Забыл. До свидания. Такого не надо. Поддержка надо. Поддержка. Вот Wi-Fi. Вышла Сочи Про. Сочи Про есть у нас, да? 4 лет уже работает. Тури нам шли вот. Болы, не керек, тури. 500 метрдан, 350 метрдан, 200 метрдан, 8 метрдан. Нормальный болы. Мамынсы кибара зор. Шон или? Любой радары чайни чир болы. Шон или? Худа холосы Теслана холосы. Худа холосы. Мен кукамбанеды куп шлеген мен, білеме. Мене, нахтур чим или? Котты гапрышмаз. Паддеши кылыш билиш керек. 1-2 ил ишлеген деген кетті. Мамын гот, мун гот. 5 yil ichida misol uchun 5 yil, 4 yil, 5 yil ichida 4 ta 5 ta radar sotib olish keladigan oson. Bitta radar soting, yaxshi ishlasin, poddeshka qiling. Ular ham pulga olyapti. Albatta. Ular haqqi bor, ular ham bola chaqasi bor, boshqa ishini qilsin, faqat radarni kun o'tmaydi, yil o'tmaydi, to'g'rimi? Albatta, albatta. Oyning yilini kunisini ham o'tirmaydi, to'g'rimi? Olma tush og'zimga tushib o'tirmaydi, to'g'rimi? Konkretni aytaman, bolalar, ishoninglar, yaxshi bo'ladi. Mashina olsanglar, dopleri. Masalaga shuni ko'rsataman mana bolalar. Ko'ringlar. Do'xo. Agar og'ir gapirgan bo'lsam, ko'p gapirgan bo'lsam, uzr so'rayman oldindan. Buni uzr so'ragan gap ham bo'lgan yo'q. Siz где-то я неправильно где-то неправильно я кому-то постучал, я извиняюсь. А так я нормально всё обращение сделал. Do'stlar, e'tiborlar uchun rahmat. Xudo xolasa, testlarini ko'rasizlar. Спасибо за внимание, друзья. Дай бог, скоро будет тесты именно против мультирадара или другие проблемные радары. Ставьте лайки, вот, если вам видео понравилось. Вот, если у вас какие-то вопросы, пожалуйста, напишите в комментариях, постараюсь ответить на ваши вопросы. Берегите себя. Всего доброго. До скорой встречи, друзья. До свидания.